Знаете, когда слышишь громкие звуки из квартиры соседей напротив, снизу или сверху, без разницы, где все это чертовски бесит, но и любопытно одновременно. Интересно же, что у людей происходит. Так вот, снимаем мы с девушкой двушку в одном из старых домов нашего города. Все было отлично, но вот девушке пришлось на время уехать в родной город по семейным делам. А я остался в квартире один. Готовил кое-как, так что почти все отдавал коту нашему. Зато друзья чаще приходить начали, так что все было не так уж и плохо. Но вот ночью было немного одиноко и от этого страшновато. Вернулся я однажды домой довольно поздно и сразу в кровать упал. Но вот заснуть никак не мог, чем заняться и не знал. Книгу читать не хотелось, да и есть тоже. А кот, похоже, давно спал. А чем еще себя вечером занять, не знаю. Вот просто в кровати лежал и прислушиваться начал зачем-то, наверное, от скуки. Ветер не сильно за окном гуляет. Иногда звук проносящейся машины, но он сразу затухал. Лежал я так минут 10, а потом слышу кашель сверху. Вроде бы детский, но мальчика или девочки непонятно. Да и такой неприлично громкий, будто совсем рядом. Слушал кашель секунд несколько, и он пропал. Я на это внимание особого не обратил. Пожелал про себя ребенку скорейшего выздоровления и уснул через 5 минут. А на утро по новый день, как обычно, проходит. Вернулся я на этот раз пораньше и с котом играть начал. А то совсем приуныл он. И сами не заметили, как дело до ночи дошло. Все это время с ним на кухне сидели. А уж под поздний вечер решили в спальню пойти где поудобнее. Запрыгнул кот на кровать и не успокоится никак. Бегает из угла в угол, шипит и меня все поцарапать норовит. Все пытаюсь успокоить его, да только царапины новые получаю. Вдруг снова кашель слышу. И испугался немного, что неожиданно так. Да и кот не меньше испуган был, по глазам вижу. В этот раз еще громче ребенок кашлял, будто помрет сейчас. И продолжалось это довольно долго, я уже терпеть не мог, а кот давно под кроватью сидит и не высовывается. Схватил телефон, чтобы, если что, скорую вызвать, и побежал к квартире, откуда кашель доносится. Вдолбить в голову этим неродителям, что за ребенком смотреть надо. Вижу, дверь старая, затертая, видно, не меняли давно. Звонка нет, поэтому стучать начал настойчиво. Долго не открывали, а уходить просто так не хотелось. Ребенка жалко. Ну вот слышу, к двери идет кто-то. Шаркает громко, и дверь открывает медленно и неохотно. Передо мной предстала маленькая фигура. Уже думал, что это ребенок дверь открыл, но, выйдя на свет, вижу бабушка старенькая совсем. И в глазах ее читалось недоумение, что так поздно гости приходят. Думаю, наверное, родители отдали внучку бабушке и уехали куда-то, а она совсем глухая и не слышит, что ребенку плохо. «Бабушка, у вас там ребенку плохо. Может, скорую вызвать?» Решил я, наконец, заговорить с ней. А она в недоумении смотрит, будто совсем не понимает, о чем я. «Ребенку плохо, говорю», — решил повторить я. Может, и правда глухая, смотрит на меня, будто ее что-то осеняет. Приглашает меня войти внутрь, ну и я согласился. Идем мы с ней по длинному коридору. Видно, квартира совсем старая, все пыльное, скрипучий пол, обои где-то порваны, и на полу валяется куча старых детских игрушек времен СССР. Подводит меня к шкафу с полками, а на полках множество рамок со старыми фотографиями. Но одна фотография особенно выделялась. Она была самой большой и в рамке серебряной, а на самом фото полно детей маленьких, может, лет 7-9. И объясняет мне бабка, показывая на эту фотографию. Приют здесь был. Дети родителей на войне потеряют, и их к нам сразу отправляли, а кто постарше — на заводы или еще куда.
Было нас много, хоть и тесно, но жили дружно. И показывает на каждого ребенка поочередно и имена называет. Паша, Аня, Маша, Саша, Петя. Всех их помню. А зимой было так холодно. Мы все собирались и грелись вместе. Все деревянные игрушки пожгли, чтобы хоть немного тепла создать, но это нас не спасло. Помирали почти ежедневно, даже простудиться не успевали, просто засыпали и не просыпались, становились холодными, как ледышки. Нас становилось все меньше, а зима все не кончалась. И однажды остались только я и Людка, подруга моя. Деревянного в доме уже ничего не было, и мы начали драть остатки обоев, чтобы хоть чем-то согреться. Заболела она сильно и спать идти боялась, вдруг тоже не проснется, как и остальные. Кашляла сильно, вся бледная была, глаза красные, а я ничего сделать не могла. Никому мы были не нужны, значит, и лечить нас никто не будет. Не знаю, как я пережила все это, но Людке этого не удалось. Долго она мучилась по сравнению с остальными. Сдаваться не хотела, жить ребенку хотелось, а потом померла. Даже говорить не могла, только кашляла без остановки, что аж кровь пошла, а я осталась одна. Не понимал я, как все это связано с ребенком, которого я слышал, пока она не сказала. Не волнуйся, сегодня последний день, как она отмучилась, а потом через год в эту же неделю снова и снова. Ее голос медленно затихал, а сама она пошла в сторону какой-то другой комнаты. А я ушел, поняв, что не было здесь никакого ребенка, по крайней мере, живого.